Всем привет! Сейчас сделаю небольшой обзор этой квартиры. Она у нас 65 метров квадратных. Из прихожей мы сразу попадаем в кухню-гостиную. Между кухней и балконом мы убрали перегородку, сделали такую большую рабочую зону перед окном. Плюс еще хранение. На кухне также у нас огромное количество хранения, без верхних шкафов. Все супер удобно и эргономично. Так, идем дальше. Тут зона отдыха, ТВ-зона. Идем в санузел.